Причем корзина и диск еще стоят оригинал. Так, их видно, не видно. Значит, это оригинал, что диск еще оригинал, все стоит. Ну, просто либо неправильно переключались, либо эксплуатация неправильная была. Вот и все. То есть так все в хорошем вообще состоянии, что корзина, что в принципе диск, ну, сами накладки, то есть очень хорошие, толстые, не изношенные в принципе. Сам маховик такой же живой, то есть, блин, там, наверное, сейчас не увидите. То есть, в принципе, по износу как такового вообще, в принципе, износа-то нету. То есть, он не поджаренный, не зажаренный.